Танцуйте! Итак, внимание! Парад! Равняйсь! Смирно! Сегодня в 9-й раз в городе Тольятти в нашем проходит общегородской день ходьбы в рамках Всероссийского дня ходьбы. Сегодня мы приветствуем вас, активных жителей нашего города, пропагандирующих здоровый образ жизни через оздоровительную и северную ходьбу. А сейчас, дорогие друзья, с приветственным словом к вам выступит руководитель управления по физической культуре и спорту администрации городского округа Тольятти Дмитрий Андреевич Шутов. Добрый день, уважаемые участники соревнования. Разрешите от лица управления физкультуры и спорта поздравить вас с открытием традиционных соревнований в рамках Всероссийского дня бега, ходьбы. Я очень рад, что сегодня все мы здесь собрались. Таким прохладным днем. Вы своим личным примером показываете, что спортом нужно заниматься в любую погоду. Я очень рад, что вы сегодня здесь с хорошим настроением пришли и принимаете участие в этих соревнованиях. Я пожелать хочу вам крепкого здоровья, удачи, любви, мирного неба над головой. С праздником спорта вас! На старт! Внимание! Маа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 
Молодец! Геннадий Агафонов, молодец! Не пропускает ни одни соревнования. Очень. И вот мы видим, что у нас еще есть. Александр Петрович идет у нас без нарушений. И вот у нас участник за номер 81 завершает дистанцию. Молодцы. Все молодцы. Да, ну два человека, хорошо. А теперь мы приглашаем команду центрального района. Джентльмены, пожалуйста, устраивайтесь. Привет! Как настроение? Чем вы сегодня соревновались? Ходьба! Всероссийский день! Ходьба! Северной ходьбы! Ура! А какой это город? Россия! Россия! Помахали все! Спасибо! Ура!